сколько можно было в этой жизни? 17 лет я на шахте за сядьку проработал, призван был на флот, прослужил на флоте, вернулся опять на шахту за сядьку, проработал 40 лет на шахте за сядьку, дважды попадал под взрыв, и слава Богу, Бог меня провел долиной смерти. Рим, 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 Рим. Рим. Тан, тан, танчак, Вот! Я вас приветствую! Вы знаете, мы, вот друг мой, моя, Боже, который 20 лет, 25 лет плавал, вот, нам не безразлично, мы каждый день, когда происходило э, на Украине, эту против этой власти, бандитской власти, мы проходили, нас мало было, но мы были, ходили каждый день на митинг. И вы знаете, слава Богу, что нам досталась эта свобода. И вы знаете, за свободу гораздо тяжелее бороться, чем ее отстаивать. Нам сейчас любыми судьбами. Надо отстоять эту свободу и не допустить, чтобы в каждую Украину опять столож, столож, стало столож, стало столож, стало столож,

Другие, финализированные, Меня... Давай! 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 В нашу, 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 Но нам можно сказать, это свобода. нашу, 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 Тыкло, чтобы мы не гнали, нельзя, нельзя, нельзя нас нести. Мы построили столь великую нацию. Сила, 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 Витаю вас, витаю вас, славный Донбасс! Я не є мітинговий аратор. Я хочу вам сказати, я пам'ятаю, як починався Майдан в Києві. І ми пам'ятаємо, як вийшло небагато, вийшло десь 200 студентів. І тоді здавалося, що нічого не вдасться зробити. І ми побачили, як це був лише початок, і це почалося. І зрештою, ми вийшли по всій Україні, і ми перемогли. И тому в любой ситуации не можно вешать носа. Мы должны знать, что правда за нами. И тому